Как разжечь костер при помощи консервной банки. Существует десятки способов добычи огня подручными средствами, большинство из которых требует много времени, сил и концентрации. Развести костер можно даже с помощью немного доработанной, пустой консервной банки. После доделки она превращается в эффективную солнечную зажигалку. Что нам потребуется? Пустая консервная банка, ложка. Процесс изготовления прост. Если банка целая, то ее нужно опустошить, переложив содержимое в другой контейнер. Открыть консервную банку можно без открывалки, той же ложкой, надавливая по кругу. Для розжига костра подойдет любая жестяная банка с нетронутым ржавчиной дном по наружной стороне. Из него необходимо выдавить вогнутое зеркало. Для концентрации пучка света это делается плоскостью ложки. На дне банки имеются ребра жесткости, расположенные кругами. Нужно приложить ложку плоскостью сначала на малый круг и, надавливая на нее большим пальцем, приглаживать. При разглаживании банка проворачивается. Работать следует равномерно, сильно не нажимая. Затем делается переход на следующие ребра. Важно не спешить и выдавливать понемногу, чтобы на жесте не образовалось вмятин. Сформировав на дне банки зеркало, необходимо содрать с ее поверхности защитный лак. Он соскребается ребром ложки. Двигаться нужно от края до центра и наоборот. Полировка зеркала делается сухим листиком или травой. Немного поработав одним листом, нужно его поменять на свежий. Так буквально за 3 минуты можно сделать поверхность зеркальной. Для розжига костра оптимально использовать кусочек чаги, сухого древесного гриба, со ствола березы. Он зажимается сложенным пополам стебельком сухой травы. Вогнутое зеркало направляется на солнце, а труд располагается впереди на точке концентрации пучка света. Когда чага воспламенится, ее нужно поместить в пучок сухой травы и раздуть. Сразу она будет тлеть, но по мере обдувания, прилегающие к ней травинки воспламенятся и дадут устойчивый огонь. Подписывайтесь на наш канал и следите за обновлением. Если вы наш подписчик и занимаетесь интересным делом или проектом и хотите об этом рассказать, предложить сотрудничество, пишите нам, lygensas@inks.ru.